Раннее утро, и мы собираемся ехать на праздник мороженого, которое я уже пробовала, и оно мне очень понравилось. Это такая штука холодная. И сейчас выйдет младшая человечиха. Мы наконец-то пойдем туда, потому что там будет очень интересно. Не знаю, буду ли я участвовать в конкурсах, но все, что я смогу, я засниму. Я думаю, что может мы даже еще что-то нарисуем или слепим. Ну что-то сделаем. Итак, сегодня мы пришли на праздник мороженого Руть. И вот такая тут табличка. Прикольная, правда? Итак, давайте пойдем дальше. Ку-ку. А я вот тут сижу теперь. А тут шарики. Да, вот так вот. Нас отдыхают в парках. Возможно, мы сейчас пойдем на какой-то аттракцион, но это не точно. Но вполне возможно. Но мороженое мы, по крайней мере, обязательно поедим. А поэтому это еще мало того, что это вкусно, то это еще и пропуск на любой аттракцион. А с другой стороны идет слон. Талисман мороженого Руть. Подружка Соника Пустунчика. Хочет вдоволь попрыгать и поразвлекаться. Вот тут такие жирафы, а там пашка крокодила. Вот такие вот тут аттракционы. Это памятник Сергею Павловичу Королеву, который первый корабль делал. Вот так вот. А потом он улетел в космос. Памятник Рудевскому мороженому. Символ мороженого Руть. Это статуя такая вот. Интересная. Вот так вот как-то получается. Она тут круглый год. Очень красивая, между прочим. Вот, наверное, мельница. Вот такая вот. Большая и крутится. Это городская администрация. Но очень красивая, мне очень нравится. По-другому мы его называем Житомирский Биг Бен, потому что он реально на него похож. А еще вот эти часы наверху до сих пор работают. И они очень красивые мелодии издают. Очень разные и разнообразные шарики. А еще там наверху вертушки. А это вот работы наших художников. Очень красивые и миленькие. А также эти работы можно купить не за вот такую уж большую цену. Вот такие вот у нас делают классные магниты мастера из Житомира. Вот. Это вот работы очень талантливого автора. Она делает статуэтки, много и разные. А еще они достаточно дешевые, можно купить любую и даже сделать на заказ. И вот тут куколки, вот эти вот куколки называются попики. Да, красивые куколки тут. Да, вот как-то так. И сейчас мы пойдем дальше. Вот такие вот замечательные магнитики и куколки-ангелочки. Очень миленько выглядят. Такие тут интересные и красивые конфетки. Панда, арбузики, котики, свинки, яблочки и разное другое. Вот тут вот очень красивая лошадка, а рядом стоит поменьше. Я бы очень хотела на ней прокатиться, но немножко боюсь. Вот такая вот она. Купить сладкую вату, которую тут делают, прямо вот так вот. Очень интересно, между прочим, посмотреть. Я никогда не думала, что вата, она съедобная, а она, оказывается, для еды существует. И она очень сладкая. Такая церквушка в парке отдыха. Маленькая, но красивая. Тут очень красивый паровозик. Тут катаются детки. Я бы тоже покатался, но мне как-то страшно. Вот такой вот он. Красный. Уточки тут. Ну, просто чему мне страшно? Вот вдруг эти утки возьмут и улетят, а я на них улечу нечаянно. Шинки, я бы поехал, вот только до руля не дотягиваюсь.
парковки для этой машинки. Вот такие вот тут машины. Их тут много разных. Детки тут отдыхают и катаются на них. Вот такие вот маленькие водители. Зелени, как тут красиво. А вот там лошадки стоят. Сейчас мы пройдемся до речки, до скульптур. И все обязательно покажем. Еще один фонтан. Он такой красивый и большой. А еще он отдаляется вот туда вдаль. И так много водички. И такая, блин, она приятная, что мне аж уходить отсюда не хочется. Ну очень уж тут прикольно. А еще вот этот фонтан. А еще впереди купаются дети. Вот. Очень красивый и миловидный куашлик. Вот. Большой достаточно. По крайней мере для меня. А сзади стоит пони. Вот такой вот ослик. Вот ослик вот спереди. Вот такой вот он милый, у него очень большие ушки. А еще он зачем-то нюхает лавочку и махает ушками. Ну и хвостом. Наверное, он мух гоняет. Вот такой вот. А вот тут очень миленькая пони. Этого вот очень такого интересного архитектурного произведения. Начинается парк культуры и отдыха имени Юрия Гагарина. Это арка, где часто проходят разные концерты. Вот. А сейчас мы пойдем на речку. Вот наш огромный мост через речку Тетеря. Тут очень красивый вид. Ну прямо очень-очень. Снимался в передаче «Следствие ведут экстрасенсы». Вот представляете себе, он почти, можно так сказать, знаменитость и местная достопримечательность. Речка Тетеря вдалеке. Она очень похожа на Днепро. И вот такая вот тут зелень. Вот так сейчас выглядит наша природа. Она очень красивая. А также тут часто можно покататься на катамаранах и тому подобные штуки. Тут можно просто кататься, играться. Ну как-то вот так вот. Но пока что тут еще никого нету, потому что еще не самый разгар лета. Вот. А мы пойдем дальше. Вот лестница и ведет к самой речке Тетерев. Она идет вниз. И там уже речка. Вот. Так, лежу на павлине. Вот так вот. Вот. Это не настоящий павлин. Это павлин из цветов. А вот его хвостик. Такой вот он вот красивый. А еще у него тут лапы торчат. Вот такой. И он появляется тут именно летом. Ну, а мы, наверное, пойдем дальше. Художника на нас смотрит стена в парке. А вот это вот было дерево. А стала какая-то башня. И когда-то было дерево. Но оно стало богатырем, который торчит из земли. А я вот наверху сижу. На самой верхушке. Вот. Рыныч тоже из дерева. А петушок из дерева. Который сидит на чем-то. Тоже очень прикольный. И тут очень много деток. Вот это вот парк аттракционов. Ну, правда, маленький и очень привычный. От компании Рошен. Она делает очень вкусный шоколад и конфеты. Вот так вот. Вот на заборчике. Отдыхаю немножко. На рогах у оленя. Правда, не настоящего, а на статуи. Вот такой вот олень. И вот такая вот сама скульптура. Она очень красивая. Вот так вот. И сейчас мы пойдем дальше. Какая милая дама. Давайте познакомимся. Ну ладно, а если серьезно, то это скульптура, которая очень красивая. Их тут несколько видов. А оформлена она такими вот скульптурами. Вот такая вот стена. За этой стеной, угадайте, что находится? А за этой стеной находится парк аттракционов. Сейчас мы
наши отдыхающие, судя по всему, очень любят эту скульптуру. Уж слишком много на ней поцелуев. Вот так. Я покоритель львов. Этот лев украшает лестницу. Также такой же лев есть и с другой стороны. Но я сижу пока что только у одного. Беседка и мини-памятник. А еще тут расположился рыжий котик. Вот такой. Тут на самолетиках в этом парке. Это аттракцион с крутящимися чашечками и чайник. И цепочка. Колесо обозрения. Как-нибудь мы снимем вид именно из него. Потому что мне бы очень туда хотелось. Плавает корабль, на котором еще кто-то плывет. Один из любимых аттракционов ночи человечихи. А куда я уеду на этой черепахе? Она такая красивая и большая. Ладно, хочу про секрет, только никому не говори. Эта черепаха не настоящая. Это скульптура, но она очень красивая и реалистичная. Такая вот прелесть растет у нас в парке. Это какой-то цветущий куст. К сожалению, я не знаю, что это. Классно, такие машины, глянь. Прикольно. Сейчас тут проходит такая штука, как американские горки. Правда, это не настоящие американские горки, но кричат тут сильно. Сказки про украденное солнышко. Тут медведь достает из пасти крокодила солнце. Вот самолет старый и заброшенный. Раньше тут была комната кривых зеркал, но теперь ее тут нету. Туда, в принципе, мы можем сейчас и забраться, если мы захотим, или снять вид снизу. Вот. Театр летний «Ракушка». Скоро тут будет выступать Оля Полякова. И тут очень интересно. Также тут выступают другие. Тут даже выступает дизель-шоу и много чего другого. И сейчас даже тут кто-то выступает. Очень красиво. На постере кто и когда выступает. В нашем летнем театре «Ракушка». Вот Оля Полякова, а там Олег Винник. Вот. Также туда можно сейчас зайти. Сам театр этот, он реально похож на ракушку. И сейчас тут были аплодисменты. Стоят вот такие вот штуки. Это чтобы мусор сортировать. Тут зона препятствий для деток. Тут лазают, ползают, съезжают. Ну, тут, конечно, не конец комнаты, но дальше там уже высоко. Достопримечательность — спортивный комплекс «Спартак». Тут люди и плавают, и тренируются, делают много чего. Тут тренируются как и спортсмены, так и просто люди, которые хотят поддерживать себя в форме. Вот еще один фонтан. У нас тут достаточно много фонтанов. Он высокий. Вот хорек.
А можно погладить? Да. Можно. А где хозяин? А что это за зверек? Предка. Или хорек. Предка или хорек. Это одно и то же, наверное. Предка. Домашняя. Это норка. Я у женщины тут спросила, но я сама зверя. Вот черный. Норка называется. Это норка. А дома надают вам погладить? Ну, если я еду, значит, что дома. Ага. Вот. Это маленька. А вот тут вот очень много голубей. Вот мы собирали мы сегодня для канала всякой интересности. Норка. Очень интересное явление. Тут радуга. От того, что на фонтан попадает солнышко. Это радуга прям в фонтане. Это не наша. А еще она двойная. Цветет какой-то очень интересный куст. А рядом какое-то висючее дерево. Так это то, что вот тут вот снизу цветочки белые, а вот там вот сверху они розовые. Русскому писателю Пушкину. Вот про шарики, и они несут их, не знаю, домой, наверное. Вот, очень много шариков забирают, и ничего, вот так вот как-то. Шариковая фея, вот, интересно. Зери на палочках. Это? Ты думаешь, что это мыльные пузыри? А что нет? А это такие воздушные шарики на палочке. Прикольно. И еще один фонтан. Драматический театр имени Ивана Кочерги. Это очень интересный театр, в котором ставят пьесы и много чего другого. А еще сюда приезжают артисты. Разные. А также тут выступают и Оля Полякова, и кого тут только не было. И от житомирян, тем людям, которые освобождали от фашистов. Мы едем домой. Ужасно устали, целый день пролазили, но зато я так много всего увидел. Это просто жесть. Прям капец. Ну, очень интересно было. Думаю, и вам понравится. Можете подписаться, поставить лайк, нажать на колокольчик, написать свое предложение в комментариях или сказать просто, что вам понравилось, если вам понравилось. И просто нажать куда-нибудь. Это вам цветочек. Да.